Днями наші спортсменки, чемпіонки 25-х літніх Олімпійських ігор у Лондоні з академічного веслування прибули на рідну Дніпропетровщину. Нагадаємо, що 1 серпня 2012 року спортсменки нашого регіону перемогли у фінальних змаганнях з академічного веслування серед жіночих екіпажів парної четвірки. Наші чемпіонки жительки Дніпропетровська Яна Дементєва, Наталя Довгодько, Анастасія Коженкова і Катерина Тарасенко учениці Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності, представниці спортивного клубу Дзержинка. Вперше за всю історію незалежності України наші спортсменки завоювали Олімпійське золото з академічного веслування. Це визначна подія в історії спорту нашої держави та Дніпропетровщини. Первая мысль, которая пришла, нежели это случилось, нежели мы смогли это сделать. Ну так, я не могу сказать, что это такой фонтан эмоций, вулкан внутри, который играет. Я не могу описать словами то, что мы ощущаем. Это мечта, которая стала просто реальностью сейчас. Вы рассчитывали на победу? Ну мы шли к этому. Мы действительно очень много работали, мы хотели победы, но... Об этом нельзя было думать до последнего грибка, пока мы не пересечем финишную черту. То, что вы стали сильными, сильными в мире перед Олимпиадой, это вам помогло? Ну, нам это дало уверенность. И, знаете, ну, не столько ну, как бы уверенность нам и э, свой, ну, как бы преимущество над соперниками, потому что им было тяжелее выходить с нами на старт, зная, что мы в этом сезоне не проиграли ни одного старта. Есть ли у вас какие-то спортивные приметы, которые вам помогают победить? Какие-то знаки такие свои? Ну, <свят> ну, есть такое, что мы никогда не подаем лодку первую держателю. То есть <свят> должен кто-то подать, потом только мы подаем лодку. Ну, каких-то таких особых, наверное, нет. Вот это только такое. <свят> <свят> И как отметили там <свят> <свят> Честно, не очень, не, ну, как бы никак, потому что мы ну, буквально сразу после награждения нас увезли в Олимпийскую деревню. Мы жили в другой, которая чисто для грибцов была. Нас там встречала Бубка, то есть нам поздравления. Потом был прямой эфир с Украиной. В общем, мы вернулись в час ночи к себе домой, потому что было... Мы с утра вот как встали, всем утра на гонку, и после гонки не присели 5 минут, поэтому в тот день никакого праздника особо не было. Просто хотелось уже отдохнуть. А вчера, чтобы не нарушать традиции, тренер купил бутылку шампанского. А мы в бокалы пускали медали, пускали по кругу, чтобы она была не последней. Днепропетровщина гордится своими чемпионками. Это первое золото в академической гребле, которое есть за всю историю независимой Украины. Мы поздравляем, мы желаем дальнейших побед. Когда я собирал олимпийцев, у нас 30 олимпийских лицензий. Одна из самых больших областей по, по олимпийским лицензиям в Украине. Значит, я сказал, кто привезет медаль, обязательно получит квартиру. И сегодня мы уже с девочками поговорили на эту тему. Мы заканчиваем строй дом в сентябре месяца. И в сентябре месяца, как раз они приедут из чемпионата Европы, каждая получит и ордер, и ключ от квартиры.